И в наших семьях, и в нашей стране, и в наших душах. И мы стремимся работать. Нам нужно только не мешать. Не мешать, и мы воздадим все, что можем. Опухоль. А эти метастазы типа кличко, я ценю, и к ним прикнувший э, э, Порошенко, который по сути дела хочет перекрасить нас в оранжевый цвет, этого не будет никогда. от наш флаг, да, э, ну будем говорить, голубое с желтым, это что? Желтая это энергия наша. Голубое — это наше знание, наш ум, наш наша наш разум. Поэтому не дадим этим уродам перекрасить оранжевый цвет нашей флаги. Вот, по сути дела, это как бы вызывает нас на тот бой, который нам предлагают эти уроды, мягко говоря. Я хочу зачитать вам обращение Председателю Верховной Рады. И генеральному прокурору наше обращение на предмет того, чтобы сняли депутатскую неприкосновенность с этих уродов. Я вкратце зачитаю сейчас. Вы послушайте. Уже марионец есть ветер.

Давайте строить наше новое, наше совместное будущее. Здесь и сейчас. И на эту сцену я приглашаю. дадут нам счастливую жизнь. У нас сильная страна, и мечта у нас одна. Президенту помогать, самому избегать. городе, в развитом городе. И мы с вами не страйкуем, не устраиваем революции, мы с вами обеспечиваем наше будущее, ведь мы жители промышленной, культурной, молодежной столицы Украины. Евромайдан ⁇ это, конечно, болезнь общества.